Приветствуем вас! Дорогие наши подписчики и гости канала, сегодня поговорим о 10 машин мечты, которые так и не пошли в производство. Мир видел свою долю концепций автомобилей, начиная с первых дней Карла Бенца и Генри Форда и до современной эпохи, когда все эти концепции электрических гиперкаров появляются каждый месяц. Автолюбители всегда очень воодушевляются крутым и интересным дизайнерским исследованием, но иногда мы заканчиваем разочарованием, потому что форма массового производства вряд ли похожа на исходную концепцию, или потому что некоторые автомобили никогда не выходят за рамки стадии концепта. Я уверен, что в вашей жизни было несколько моментов, когда вы испытывали такое разочарование. Пока вы думаете об уникальной концепции автомобиля, которая сделала ваш день, но так и не попала в реальный мир, давайте на мгновение сосредоточимся на этой теме. Автомобильные дизайнеры часто придумывают действительно безумные идеи, и мир, очевидно, стал лучше благодаря их творчеству. Конечно, не все эти безумные концепции были достойны стать серийным автомобилем. Но идеи, которые они представили миру, были интересными и очень уникальными, мягко говоря. Кроме того, с точки зрения маркетинга, концепции представляют собой конечный тизер и привлекают внимание, тем самым обращая внимание различных производителей на то, чтобы продавать больше моделей автомобилей, независимо от того, старые они или новые. Концепты автомобилей могут выглядеть невероятно на автосалонах, но дело в том, что управлять большинством этих моделей можно только во сне. Не поймите меня неправильно, некоторые из этих знаковых концепций оказались настолько успешными, что они также попали в производство. Однако теперь мы собираемся сосредоточиться на тех, кто этого не сделал, на тех, которые выглядели так круто и возмутительно, и оставляли нас пускать слюни без удовлетворения от того, что когда-либо видели их в городе. Это 10 автомобилей мечты, которыми мы никогда не могли любоваться под солнцем, и кто знает, может быть, вы знаете еще несколько, о которых мир забыл. Jaguar CX-75. В 1990-х суперкар Jaguar XJ220 покорил мир. Он побил несколько рекордов скорости, сумев стать самым быстрым автомобилем в мире, по крайней мере, до тех пор, пока на сцену не вышел McLaren F1. Тем не менее, следует отметить, что общий дизайн XJ220 был очень футуристическим, и этот суперкар был настолько надежным, что легко мог быть его повседневным водителем. Вдохновленный следующей лучшей вещью, XJ220 сумел заставить инженеров Jaguar мечтать о CX-85. Дизайн этого суперкара был настолько крутым, что им заинтересовался даже Джеймс Бонд. Jaguar стремился обогнать все другие суперкары с этим зверьком, но закончил вкладывать столько времени и денег в этот автомобиль, что предположительно гибридный автомобиль, хотя и хвастался теоретической выходной мощностью 778 лошадиных сил, в конечном итоге оказался финансово невыгодным выбором для компании. Теперь это больно. Chrysler Mi412. Я действительно помню, как восхищался этой впечатляющей концепцией в день ее запуска, конечно же онлайн. Как ни странно, я лучше запомнил это, когда играл в компьютерную игру, где у вас была возможность прокатиться на нем по солнечному Гавайскому острову. И это настолько близко, насколько кто-либо когда-либо имел возможность испытать этот суперкар Chrysler. Из-за монументальной поломки этого автомобиля некоторые американцы плакали во сне. Этот концепт был представлен на Детройтском автосалоне в 2004 году, он выглядел до смешного круто и мог соперничать с европейскими аналогами. Направленный на то, чтобы напугать таких, как Ferrari, Lamborghini, Porsche и так далее, Mi412 должен был укомплектовать 6,0-литровый двигатель V12 с 4-цилиндровым турбонаддувом, рассчитанный примерно на 850 лошадиных сил и 850 оборотов в минуту крутящего момента. И снова расходы на разработку испортили день. Bugatti 16C Caliber. Если эта концепция кажется вам знакомой, значит так и должно быть. Этот дизайн для Bugatti Veyron является тем же, чем модель Panamera была для Porsche 911. Bugatti 16C Caliber был нацелен на любителей роскошных седанов и должен был следовать по стопам очень успешной и дорогой модели Veyron. Представленный в качестве концепт-кара еще в 2009 году, дизайн Bugatti быстро наполнил все наши мечты, но он был также быстро проигнорирован в пользу Bugatti Chiron, технологического обновления Veyron. Похоже, официальные лица Bugatti решили, что вкладывать больше времени и денег в четырехдверный сверхбыстрый и роскошный седан – плохая идея. Lamborghini Hysterion.
Несмотря на то, что это не совсем крупнейший автосалон в мире, Парижский автосалон – это всегда событие, заставляющее автолюбителей бесконечно мечтать, особенно когда речь идет об автомобилях. В 2014 году радикальный Lamborghini Hysterion сумел выделиться там из толпы, это само по себе мощное заявление. Этот вызывающий слюни гибрид олицетворяет усилия итальянцев по минимальному снижению уровня выбросов, в то время как двигатель V10 под капотом все же сумел развить ровно 910 лошадок. Хотя это всех взволновало, они отключили питание и решили вместо этого сосредоточиться на Lamborghini Urus. Было ли это правильным решением? Mazda Fury. Mazda Fury выглядела как опасная машина, способная убивать, просто глядя на вас. Когда она была представлена в 2007 году, Mazda Fury сумела произвести впечатление на кого угодно. Название Fury, означающее «шум ветра», скорее всего было вдохновлено культурой Японии и их знаменитыми смертоносными воинами-самураями. Это определенно был подходящий выбор. Созданный специально для того, чтобы раскачивать трассу и разрушать все на своем пути, Fury был основан на шасси прототипа Лемана. Главный конструктор компании подразнил всех, решительно намекая на серийную модель, а миллионеры уже звонили своим бухгалтерам для покупки. Однако языка дизайна Nagar было недостаточно, чтобы сделать эту концепцию успешной. Последний рабочий автомобиль Fury был поврежден пожаром во время участия в автосалоне Top Gear, вот и все. Какая жалость. Volkswagen GX3. Давайте будем честными, Volkswagen GX3, выглядящий столь же сумасшедшим, скорее всего в конечном итоге, будет утилизирован с самого начала. Однако это была оригинальная идея, о которой заговорили многие, в том числе и мы. Показанный в 2008 году на автосалоне в Лос-Анджелесе, трехколесный мотоцикл был замечен в течение нескольких месяцев, в то время как инженеры VW возились с характеристиками и конструктивностью мотоцикла. Все выглядело хорошо. Концепт, разработанный в Калифорнии, хвастался некоторыми классными цифрами от 0 до 62 миль в час за 5,7 секунды и 46 миль на галлон, в то время как стоимость покупки, менее $17 тысяч, несомненно дразнила всех. 1,6-литровый четырехцилиндровый двигатель, работавший вместе с шестиступенчатой механической коробкой передач с настройкой от Lotus, предположительно являющейся частью предложения, заставил многих людей задуматься об этой поездке. Некоторым даже удалось попасть в список дилеров Volkswagen, а GX3 должен был появиться через год. Этого не произошло, потому что юристы компании не одобрили транспортное средство без системы контроля устойчивости, подушек безопасности и других средств безопасности, опасаясь ответственности за возможные судебные тяжбы с потенциально травмированными водителями или пассажирами. Как насчет этого? Maserati Birdcage. Этот безумный концептуальный автомобиль имел двигатель V12, развивающий удивительные 700 лошадиных сил, с превосходным внешним видом, напоминавшим игрушки Hot Wheels 80-х годов. Вы все еще помните эти футуристические игрушечные машинки, не так ли? Maserati Birdcage 2006 года был специально построен в честь 75-летия компании, но, к сожалению, на этом остановился. Разработанный совместно с Pininfarina, в честь всех гоночных автомобилей Maserati до него, этот автомобиль должен был заполнить очень большие ботинки. Оглядываясь в прошлое, эта концепция так и не воплотилась в жизнь, несмотря на несколько крутых футуристических линий и оборудования. Очень жаль. Maybach Excelera. Уникальная концепция, которую вы видите здесь, не всем подходит, она была представлена в 2005 году. Поистине уникальная для своего времени, уникальная высокопроизводительная машина имеет странную историю. Похоже, что он был разработан, чтобы предоставить Faldo подходящий автомобиль, поскольку немецкая компания по производству шин готовилась выпустить свою новую линейку высокопроизводительных шин Caret Excelera. Это и было основной причиной этого странного дизайна и очень мощного спортивного автомобиля. Maybach Excelera был 300 дюймов в длину и весил 2,6 тонны. Добавьте сюда мощный двигатель V12, развивающий около 690 лошадиных сил и 752 оборотов в минуту крутящего момента, и вы получите успешный рецепт. Этот возмутительный спортивный автомобиль Maybach, способный разгоняться от 0 до 60 миль в час за 4,4 секунды и достигать максимальной скорости 218 миль в час, оказался слишком дорогим для реального мира. Ford Shelby GR1.
Вы просто не можете сказать, что Ford не создавал крутых автомобилей. Они точно сделали. Мощность, крутящий момент и звук «Мустанга» — это то, что нельзя описать простыми словами, и если вы думаете о производительности, но имя Shelby сразу приходит вам в голову. Ford Shelby GR1 был разработан, чтобы превзойти знаменитый Ford GT, невероятный суперкар, штурмовавший гоночные трассы в 1960-х годах. Некоторые из вас, возможно, помнят, как он 4 года подряд покорял Ле-Манс. Я считаю, что один из этих автомобилей все еще ездит по дорогам сегодня, это уникальный кусок автомобильной истории. Стиль Ford Shelby GR1 был фактически вдохновлен купе Shelby Daytona 1964 года выпуска. Этот концепт обладал атмосферой, внешним видом и мощью, соответствующими имени Shelby. Под капотом был спрятан 6,4-литровый двигатель V10, на котором развилось около 805 лошадиных сил, чего было более чем достаточно для того периода. С задним приводом и шестиступенчатой механической коробкой казалось, что идеальный автомобиль все-таки будет от Ford. По крайней мере, мы были обмануты, так как в итоге Ford отменил проект. BMW M1 Homage. Думаю, можно с уверенностью предположить, что все это помнят. Еще один известный немецкий дизайн, BMW M1 Homage, был создан в честь оригинального автомобиля M1, и так оно и было. Как многие из вас уже знают, единственной целью автомобиля M1 было позволить BMW участвовать в гонках в Ле-Мане. Хорошая идея сама по себе, в результате которой получился невероятно крутой, высокопроизводительный автомобиль. Однако проблемы с надежностью и высокие цены привели к ограниченному производству и очень коллекционному автомобилю. В наше время мы должны признать, что M1 по-прежнему вдохновляет и преследует наши мечты. Захватывающий дух M1 Homage выглядел как взрыв из прошлого, сочетая в себе утонченные ретро-линии, напоминающие 80-е годы, с футуристическими деталями. Мы все были очень взволнованы, пока не узнали, что BMW не собиралась выводить этот невероятный дизайн на дороге. Спасибо за внимание. Подписывайтесь на наш канал, чтобы не пропустить интересные новости от мировых автопроизводителей.